Фиону. Я люблю ее. Любовь сиюминутна, Джимми. Тебе нельзя разбить ей сердце или убежать. Так что, если ты не готов к серьезным отношениям, лучше распрощайся с ней сейчас. Я больше не кохаю тебя. Як це? Или прольешь кровь за девушку, что никогда не будет твоей. Остывший недопитый кофе, сухие губы, парламент на пустой желудок, чтобы разбавить легкий завтрак. Полегче. Тяжелое утро в голове. Окей. Ладно, иду. Я от всего помочь хотел. Да не нужна мне твоя помощь. Ну, удачно, пошли с нами. Пошел ты. С таким азартом нам бы кричали горько, но мне сейчас хотя бы раз сладко, чтоб на щеках без осадка. А может быть, это твоя шалость была пьяна, чтоб не казаться взрослой. А может, ты еще не надышалась, ведь я перекрывал тебе воздух. Но я влюблял, лишал всякого пульса, и тоже был пьян, и тоже был пьян. А как не пить, когда сердечко два скоро разобьется? Не будет нас, будет отдельно, ты отдельная. Мы были невесомы, бешеная скорость, маленький теплый космос, июнь нас запомнил. Но не вернемся мы туда снова, вмиг удар сломан. Постой. Если в памяти пусти меня в душу через что? Уши. Не знаю, что тебе нужно сделать? Постой, я сам не знаю, что мне нужно. Я просто не люблю больше. Но идти не лучше. И мы, как раньше, закажем суши. Посидим и разойдемся тут же, как нож под кожу. Твое не нужен. Без тебя не настанет лето, не высохнут лужи в душе. Я люблю тебя. Разлюби.